Ты выбрался из грязи в князи, но быстро князем становясь, не позабудь, чтобы не сглазить, не вечно князи, вечно грязь. Дни жизни даже горькие цени, ведь навсегда уходят и они. Несовместимых мы порой полны желаний, в одной руке бокал, другая на Коране. Вот так мы и живем, под небом голубым. Полубезбожники и полумусульмане. И десятки тех, кто захотел твое тело, не стоит и мизинца того, кто полюбил твою душу. Если мельницу, баню, роскошный дворец, получает в подарок дурак и подлец, а достойный идет в кабалу из-за хлеба, мне плевать на твою справедливость, Творец. Ты при всех на меня накликаешь позор. Я безбожник, я пьяница, чуть ли не вор. Я готов согласиться с твоими словами. Но достоин ли ты выносить приговор? Нищий мнит себя шахом, напившись вина. Львом лисица становится, если пьяна. Захмелевшая старость беспечна, как юность. Опьяневшая юность, как старость умна. Ветер жизни иногда свиреп. В целом, жизнь однако хороша. И не страшно, когда черный хлеб. Страшно, когда черная душа. Меняем реки, страны, города. Иные двери. Новые года. А никуда нам от себя не деться. А если деться, только в никуда. Чем ниже человек душой, тем выше задирает нос. Он носом тянется туда, куда душою не дорос. На базаре мудрость продавали и давали старость к ней в придачу. Люди проходили, но не брали. Уходили молча, деньги пряча. Глупость продавали на базаре, молодость давали к ней в придачу. Люди подходили, покупали. Убегали, позабыв про сдачу. Любовь в начале, ласково всегда. В воспоминаниях, ласково всегда. А любишь, боль. И с жадностью друг друга, терзаем мы и мучаем всегда. Я знаю мир. В нем вор сидит на воре. Мудрец всегда проигрывает в споре с глупцом. Бесчестный, честного стыдит. А капля счастья тонет в море горя. В этом мире неверном не будь дураком. Полагаться не вздумай на тех, кто кругом. Твердым оком взгляни на ближайшего друга. Друг, возможно, окажется злейшим врагом. Найди покой в своей душе, и все остальное само найдет тебя. Тот, кто предал однажды, предаст еще не однажды. Красивым быть не значит им родиться, ведь красоте мы можем научиться. Когда красив душою человек, какая внешность может с ней сравниться? Тому, кто не грешил, не будет и прощения. Нет страшнее одиночества, чем одиночество вдвоем. Дарить себя не значит продавать, и рядом спать не значит переспать. Не отомстить не значит все простить. Не рядом быть не значит не любить. Вода. Я пил ее однажды. Она не утоляет жажды. Кто жизнью бит, тот большего добьется. Пуд соли съевший выше ценит мед. Кто слезы лил, тот искренне смеется. Кто умирал, тот знает, что живет. Один не разберет, чем пахнут розы.
другой из горьких трав да будет мед. Кому-то мелочь дашь, навек запомнит. Кому-то жизнь отдашь, а он и не поймет. В любимом человеке нравятся даже недостатки, а в нелюбимом раздражают даже достоинства. Чтоб мудро жизнь прожить, знать надобно немало, два важных правила запомни для начала. Ты лучше голодай, чем что попало есть, и лучше будь один, чем вместе с кем попало. О нас думают плохо лишь те, кто хуже нас. А те, кто лучше нас, им просто не до нас. Показывать можно только зрячим. Петь песню только тем, кто слышит. Дари себя тому, кто будет благодарен, кто понимает, любит и ценит. Будь проще к людям. Хочешь быть мудрей? Не делай больно мудростью своей. Лучше пасть в нищету, голодать или красть, чем в число блюдолизов презренных попасть. Лучше кости глодать, чем прельститься сластями за столом у мерзавцев, имеющих власть. Пчела, вонзив стальное жало, не знает, что она пропала. Так и глупцы, пуская яд, не знают, что они творят. Не завидуй тому, кто силен и богат. За рассветом всегда наступает закат. С этой жизнью короткою, равную вздоху, обращайся, как сданные тебе на прокат. Не удерживай то, что уходит, и не отталкивай то, что приходит. И тогда счастье само найдет тебя. Не выбирай жену, с которой можно жить, совет даю вам я. Женись на той, что без которой жизнь прожить нельзя. Настоящий друг – это человек, который выскажет тебе в глаза все, что о тебе думает, а всем скажет, что ты – замечательный человек. Любовь может обойтись без взаимности, но дружба – никогда. Если о вас сплетничают, значит вас хватает не только на себя, но и на других. Они заполняют себя вами. Благородные люди, друг друга любя, видят горе других, забывают себя. Если чести и блеска зеркал ты желаешь, не завидуй другим, и возлюбят тебя. Пусть те, кого бросили мы, найдут лучше нас. А те, кто бросил нас, поймут, что мы были лучшими. Шипы прелестных роз – цена благоухания. Цена хмельных перов – похмельные страдания. За пламенную страсть к единственной своей ты должен заплатить годами ожидания. Безгрешными приходим и грешим, веселыми приходим и скорбим. Сжигаем сердце горькими слезами. Исходим в прах, развеяв жизнь как дым. Добро не одевает маску зла, но часто зло под маской добра творит свои безумные дела. В одно окно смотрели двое. Один увидел дождь и грязь. Другой – листвы зеленой вязь, весну и небо голубое. Мы в этот мир вторично не придем, своих друзей вторично не найдем. Цени сегодняшнее, хоть его и мало. Вчера прошло, а завтра не настало. Не верь тому, кто говорит красиво. В его словах всегда игра. Поверь тому, кто молчаливо творит красивые дела. Если ты за добро благодарности ждешь, ты не даришь добро, ты его продаешь.
Никогда не стоит никому ничего объяснять. Тот, кто не хочет слушать, не услышит и не поверит. А тот, кто верит и понимает, не нуждается в объяснениях. Спасибо огромное за просмотр. Пусть вам в жизни постоянно сопутствует удача, в доме царит уют и покой, здоровье пусть будет крепким, а кошелек пусть всегда будет полным. И оно обязательно так и будет.